В Башкортостане осуществляется набор в 12-е Главное управление Министерства обороны Российской Федерации. Об этом поговорим сегодня в программе «Интервью». Здравствуйте, я представляю гостя в студии Владимир Дьяченко, представитель как раз-таки 12-го Главного управления Министерства обороны Российской Федерации. Владимир Михайлович, здравствуйте. Добрый день. Давайте для начала нашим телезрителям расскажем о том, что это за подразделение 12-е Главное управление. 12-е Главное управление Министерства обороны является отдельным подразделением, которое отличается от всех родов видов войск. И в частности, хотелось бы поговорить о Центральном полигоне Российской Федерации, где я в текущий момент прохожу военную службу по контракту. Владимир Михайлович, расскажите, кого вы набираете, кто может служить именно в 12-м Главном управлении? Прибыли мы сюда к вам с целью проведения агитации для набора военнослужащих на контракт для службы в рядах 12-го Главного управления, в частности на Центральном полигоне Российской Федерации. Военнослужащие, которые, будучи изъявят служить по контракту, могут прийти к нам на службу на Центральный полигон 12-го Главного управления, но за исключением должны соответствовать определенным критериям. Возраст, как мы с вами обсуждали, до 45 лет и, соответственно, группа здоровья и прохождение обследования на полиграфе. А со скольки лет? Вот вы сказали, верхний потолок до 45 лет, а со скольки? Могут ли призывники, допустим, прийти? С 18 лет мы также набираем призывников за место года военной службы по призыву на 2 года по контракту. На каких условиях отбираете? Я сейчас говорю о физическом состоянии, о здоровье. Может быть, нужно какую-то медкомиссию пройти? Или сразу приходишь в призывной пункт и там проходишь? Нет, процедура стандартная, как и обычно военнослужащие приходят у вас как на призыв, на контракт. Проходит медицинское обследование, определенная у них группа здоровья должна быть, и после этого проходит полиграф, на котором проходит проверку, и мы уже определяем, годны ли данные военнослужащие к службе к нам на контракт. Я понимаю, что, может быть, сейчас задам такой вопрос немного, на который вы не сможете прямо ответить, но тем не менее, вот проверка на детекторе, насколько серьезно и как ее пройти? Сложно ли? Вот, наверное, это основной вопрос, который будет волновать наших телезрителей. Кандидаты, которые заявили проходить у нас в наших рядах службу, должны соответствовать качествам таких, не должно быть как прибыла в полицию, они не должны употреблять наркотики, злоупотреблять алкоголем и не иметь судимости, не погашено, либо быть в процессе уголовного какого-то дела. Какие при этом дотации будут у тех, кто подпишет контракт? Военнослужащие, которые подпишут контракт, они в первую очередь получают республиканскую выплату в полном объеме, которая у вас в республике установлена, плюс 195 тысяч, которые дает президент, установлена выплата, и, соответственно, уже по прибытию в часть подъемное пособие, денежное довольствие, которое будет установлено уже в части. А можно озвучить эти суммы? Может быть, не все? Я так понимаю, если правильно, значит, 2 миллиона стоит это сейчас у вас республиканская выплата, 195 тысяч это будет президентская выплата, а после прибытия к нам будет подъемное пособие, материальная помощь. Это все зависит уже от военнослужащего, от должности, на которую он будет назначен. Примерно плюс-минус больше 70 тысяч он получит еще сверху всего. Владимир Михайлович, расскажите, какие еще, может быть, есть привилегии у тех, кто подпишет контракт? В основном у нас подразделение не принимает участие в специальной военной операции в связи с тем, что специфика 12-го Главного управления не позволяет это выполнять. И после того, как он к нам прибывает, соответственно, устанавливаются надбавки, выплаты, которые могу рассказать подробнее. Да, если можно, пожалуйста. Военнослужащий, который прибывает на Центральный полигон Российской Федерации, ему устанавливается надбавка в виде денежного удовольствия выше среднего, чем по средней полосе, примерно в 2 раза, чем обычно. Устанавливается льготная выслуга лет, год за 2 идет, что в свою очередь, и немаловажно, при службе 10 лет и более у нас он может уйти на пенсию, военную пенсию может уйти. Какие-то, может быть, медицинские есть именно в медицине привилегии, нет? Все условия одинаковые у всех военнослужащих, обеспечение социальное, скажем так, привилегий нет. Привилегии основные это то, что будет отпуск увеличен на 15 суток в связи с тем, что служба приравнена в районах Крайнего Севера. Какие еще есть моменты, которые стоит подметить, именно плюсы осуществления службы, контрактной службы?
Военнослужащий контрактной службы у нас будет проходить службу, у него будет возможность как продолжить обучение в высшем учебном заведении, также у нас существует возможность поступить в высшее военное учебное заведение, продолжить службу и уже после 5 лет обучения в этом учебном вузе выпуститься уже в звание офицера и уже совсем будет другой путь, и уже будет офицером. Владимир Михайлович, скажите, на какой минимальный срок подписывают контракт? Военнослужащий по призыву, который прибывает к нам за место года службы по призыву, заключает контракт на 2 года. Военнослужащий, который приходит с запаса, у него есть возможность заключить на год, 3, 5 и так далее. Мы с вами сказали о том, что военнослужащие, которые подпишут контракт, будут осуществлять свою службу именно на центральном полигоне. Я правильно понимаю, что это Новая Земля? Да, Новая Земля – это архипелаг, Архангельская область. Военнослужащие, когда прибывают к нам, у них нет проблем с размещением, социально-бытовыми условиями. Военнослужащий, который прибывает один, размещается в общежитии квартирного типа. После того, как если у него прибывает семьей, это уже выдаются там квартирные дома, соответственно. Квартира выдается и продолжает службу военнослужащий. Также у нас развита инфраструктура, существует детский сад, которым соответствует новым требованиям, всем основным. Школа у нас имеется большая, в котором дети ходят в школу, учатся. Наверняка есть и обычные магазины, где можно питаться, если, например, человек не семейный и так далее, может быть, питание организовано. Военнослужащие контрактной службы обеспечиваются продовольственным питанием, как в натуральном виде, это у нас столовая, военнослужащие повара готовят кушать на всех, 1, 2, 3, трехразовое питание. Военнослужащие, которые семейно находятся, им выдается продовольственный паёк, это продуктов в натуральном виде, в соответствии с формой, как и обычно, мясо, картошка, все на свете. В этом проблем обеспечения продовольствия нет у нас. Владимир Михайлович, расскажите, вот для того, чтобы, может быть, есть выходные наверняка, где можно провести, организован или как это именно досуг? Досуг организован, у нас существует спортивный комплекс, который был не так давно обновлен, современные тренажеры, есть бассейн 25-метровый, в котором военнослужащие, члены их семьи и дети могут прийти, провести время, позаниматься время с пользой, физическую подготовленность свою поправить и отдохнуть. Ну и медицинское обеспечение, соответственно, тоже есть. Медицинское обеспечение, конечно, в полном объеме обеспечивается. И семья, и сами военнослужащие. Именно так. Поликлиника и госпиталь у нас имеется. Если зрители нашего телеканала заинтересовались, где можно найти более подробную информацию, куда нужно обратиться для того, чтобы пройти, может быть, медосмотр, именно полиграф испытания, как это происходит? Это происходит как обычно, как у вас все военнослужащие прибывают в пункт отбора на военную службу на контракт, либо территориальные военкоматы, которые у вас находятся, областные, в котором они при прохождении оформления, как у вас первичное оформление, заявляют желание и говорят, что мы хотим служить по контракту вместо года службы по призыву в частях 12-го главного управления, конкретно на центральном полигоне Российской Федерации. Вся информация военкоматам роздана, все знают, что мы у вас находимся и ищем кандидатов к нам на военную службу по контракту. Скажите, а вот этот набор осуществляется какой-то определенный период времени или весь год? В течение всего года он осуществляется. Спасибо огромное, что нашли время, пришли к нам в студию, рассказали об особенностях службы именно в 12-м главном управлении Министерства обороны Российской Федерации. Спасибо. Спасибо вам. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.